Не лякайся про найбільший подарунок Бога людству, слово про Хрест ще раз про основу нашої віри. Бо я не соромлюсь. Євангелі. Бо ж вона сила, божа на спасіння кожному хто вірує. Скажіть, будь ласка. Бог карает людину только из-за вчинки, или он может карать ее из-за зли чистые думки. Ну Чтобы ответить на этот вопрос, я, наверное, начну с того, что <клево> главное в, в жизни грешника – это покаяние. Это встреча с Богом – это рождение свыше. То есть он должен прийти к Богу и покаяться в своих грехах. Но главное в покаянии при рождении свыше – это все-таки навести порядок в своих мыслях. А теперь, отвечая на ваш вопрос, карает ли Бог только за дела или за мысли, да? Обычно в Библии сказано, что воздам каждому по делам его, но связь мыслей и дел, она очень сильная. Бог осуждает мысли, он говорит, для чего ты допустил вложить там мысль грязную. Но, но, но в общем, любая мысль, переходящая в помысел, она будет выражаться в словах и делах. И Бог судит дела. Потому что на уровне мыслей, вот пришла мысль обиды, допустим, человек может справиться. А вот когда мысли обиды придут в сердце, то он начнет делать зло своему обидчику. Поэтому, если в общем говорить, то Бог судит дела. На суде вечном были открыта не книга мыслей, а книга дел была открыта. И там каждому по делам воздавалось. Но любые дела имеют начало смысле человека. И потому и говорится верующим, о горнем помышляйте, а не о земном. Верующий человек должен заполнить свое сердце горнем, и тогда не будет никаких плохих дел. А яким чином це зробити? Адже в Біблії наведені слова Бога, про Богу, звертаючись до людини, говорить, мої думки не ваші думки. И І дороги ваші – це не мої дороги. Как Як может людина може заповнити свої думки от, Божим? Так, Божественное. так. Наш, э, вот, когда, ну, птица летает, орел летает, то он летает в небесах, а все-таки садится на землю. Так і верующий человек. С одной стороны, он соприкасается с материальным и с земным, да, а с другой стороны его стихия – это Бог, это мысли о горнем. Теперь, что касается, что касается, как заполнить сердце свои божественными мыслями, этот вопрос, или… Так. Да? Так. Каким чином? Если Бог кажет, что его думки не наши, думки, то, як как высоко небо от земли, так Божьи думки от людских думок. Да. как цю вид стань подолати. А, ну, в новом завете много мест священного описания где указывается человеку, что у Бога мысли чистые, божественные мысли, но Он хочет, чтобы и мы имели ум Христов, чтобы преодолеть вот эту вот это расстояние, мы должны применить силу воли. Очень много в наших церквах безвольных людей, которые не хотят даже думать о том, что разум – это поле сражения. Не хотят думать о том, что пассивные мозги – это мастерская для бесов. Они вообще об этом не хотят думать. Чтобы преодолеть это, надо сила воли. А сила воли заключается в том, что человек говорит своему сердцу, говорит сам себе, я не буду ни о чем грязном думать. Я не буду грязных фильмов смотреть, потому что мы преображаемся в тот образ, на который смотрим, мы смотрим на Иисуса Христа, мы применяем волю, мы, мы запоминаем места священного Писания, мы читаем Библию, мы раз, э, размышляем о божественных истинах. И когда мы наполняем свое сердце вот этими божественными истинами, у нас божественные мысли нормальные, хорошие, тихие. Ведь смотри, люди, которые читают Библию и посещают Христианские церкви, при том любой конфессии, где, где они находят а, живое Слово а, и хотят преображаться, они преображаются в образ Божий. Так и написано, вот Святой Павел говорит, не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением вашего ума в начале христианской жизни. Мысли разные, плотские мысли, и человек не понимает, как младенец дьявола мысли, но, преобраз... но мы должны преобразоваться обновлением ума. Что это значит? Это воля. Я буду убирать грязные мысли, я буду наполнять Словом Божьим мой разум. И когда я буду это делать, это обязательно принесет благословение. Кто-то сказал очень серьезную вещь, что... Ты, ты скорее себя убьешь мыслью, чем пулей. Мысль такая, что человек принимает грязную мысль, да, и начинает жить с этой мыслью. Не так много людей погибают в наше мирное время от пули, но сколько людей погибли от своих мыслей. Ну, допустим, молодежь, молодые люди едут по дороге, их обогнали на, на скорости 130 километров, пришла мысль догнать. Тот 160 и эти 160, тот 180 и эти 180, догоню все-таки и, и разогнал до такой машины, до такой скорости, что не справился с управлением и разбился. И это реальные вещи. Я знал людей молодых, которые стали инвалидами, и просто пришла мысль догнать или на глазах девушки показать, как он может быстро едет и как он хорошо управляет э, автомобилем. И это закончилось инвалидностью полной мысль пришла, и он сам себя погубил практически. Поэтому очень надо следить за тем, что делается в голове. Вы навели слова апостола Павла про то, что он, обратившись к верующим людям, говорит, а мы имеем разум Христов. Это угу. означает, Это, что человек, принявши решение отдать свое жизнь Господу, угу. автоматически получает этот разум Христов? Нет, конечно. Это не значит, что если родился мальчик, да, его принести, принесли домой, и он уже стал мужчиной. Нет, конечно. Проходит время, и э, младенец во Христе Иисусе имеет борьбу внутреннюю. И он даже сразу не понимает, что есть мысли от Бога, от сатаны. И это надо, чтобы этот человек занимался, читая Библию размышлял о своей жизни и контролировал свои мысли. Потому что сортировать свои мысли на злые и добрые и брать ответственность на себя – это удел человека. Мы представляем знаешь, совокупность наших мыслей, проходящие через нам, наш ум. Он и представляет нас как духовную личность. Если мы больше наполняем сердце Словом Божьим и разумными мыслями, то мы духовно растем. А если мы родились свыше, скажем, но, но, но мы не хотим заботиться о своем разуме, мы не будем иметь ум Христов. У нас может быть поврежденный ум. Ми ходимо в церкву, а поврежденний ум у нас. Тобто людина може десятки років навіть ходити на зібрання, вважати себе віруючою людиною, да. і водночас мати той розум пошкоджений. Так, да, так, да, іменно. Да, Или... Думаючи, що вона має розум Христів. Ну, звісно. Так, розум Христов – це коли Бог повністю руководить твоїм розумом. Ну, смотри, як Соломон мудрий сказав. Соломон – це син царя Давіда. 23 глава, 7 стих. каковы мысли у душе у человека, таков и он. Если в душе у человека мысли Христовы, то он имеет ум Христов. А если нет, то о каком э, уме Христовом говорить можно. Нет, конечно, это не, не наступает автоматически, это не происходит за 2-3 недели, это годы уходят на то, чтобы человек вырос духовно, и в нем начала вера действовать любовью, и он имеет ум Христов. Павел говорит интересно, о себе, о своих друзьях говорит, а мы имеем. Они уже имеют ум Христов. И он зовет нас к тому, чтобы и, и мы имели ум Христов. То есть автоматически это не прийде, не. и прежде чем его отримать, треба, напевно, захотеть, да. зрозуміти свою потребу. Да, знаешь, Люд, мы меняем судьбу свою, когда меняем свое мышление мысли свои. Если мы в лучшую сторону направляем свои мысли, то и судьба нашу меняется в лучшую сторону. Если в худшую сторону мы меняем свои мысли, то и судьба наша меняется в худшую сторону. Все зависит от, того, о чем мы мыслим. Иногда люди делают вчинки, про которые можно сказать, что это бездумные вчинки. А что бывает на самом деле бездумные вчинки? Знаете, на первый взгляд, да. На первый взгляд, да. Ну вот человек, допустим, сделал какую-то глупость. Ну, какую глупость придумаем, например. Ну, ну, ну что? Ну, например, прохо... человек, который никогда, никогда не пил и не пьянствовал, никогда он зашел и напился. Ну, зашел, интересно было, ну, первый стакан, второй стакан, потом пьяный, потом шел домой, упал, его сбила машина, и, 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 и реанимации он лежит. Это на первый взгляд, что бездумный поступок, и вот почему так с ним случилось. А если, значит, размышлять глубоко, то его мысли были там, он в мыслях уже был э, грешником. Он не раз заходил в этот пивбар, в этот ночной бар. Ему уже хотелось, только не было решительности. А потом все созрело, и, наконец, внутри он делает глупейшую вещь. Иду, идет в ночной бар. Умный человек, порядочный, семьянин, И вот он делает такую, такой поступок. Мысли у него были такие. А потом это закончилось тем, что он теперь лежит. При анимации. На первый взгляд, как мог такой умный человек такую глупость сделать? Но если бы проверить его сердце, он давно уже там. Так что это на первый взгляд только. Чи бывают люди бездумные вчинки? Бывают. Спровокованы э, чем-то, не знаю, какими-то чинниками, які так прямо Спонтанно вплинули на неї, і тоді спричинили те, що людина зробила щось там погане. Бувають емоційні, такі – не встиг подумати, а вже зробив. Бувають наслідок якихось емоційних стресів, коли людина не контролює свій стан, свою психіку, тоді вона, зумовно, може і бути неадекватною, непослідовленою і тепер. Це можуть бути у певних обставинах. Я думаю, часто бувають. І я думаю, що, напевно, це погані вчинки. Більше погані вчинки, якісь нехороші речі, які бездумні. Я думаю, що людина, яка осмислила якусь думку, продумала, вона навряд чи щось погане зробить. У цьому контексті згадується відома, мабуть, усім біблійна притча про блудного сина. Теж здається, бездомний вчинок вчинив цей молодий чоловік. І чим це закінчилося? А на перший взгляд тільки бездомний. Він жив у отца, старший був. І Він як люди живуть, как молоді гуляють, і прийшла в нього мисли. Он подошл і говорит. И говорит отцу своему, а давай имение. Давай сейчас при жизни мне имение. Часть имения. Ну, тут разделил, отдал ему. И он пошел. Пошел в дальнюю страну. Вино, женщины, веселье. Все нормально, отлично. И он думает, вот достиг я своего. Вот достиг своего. Вот теперь я нагуляюсь. Вот теперь этот ворчун не будет меня досаждать, отец. А потом а потом оказывается, у денег есть одна неприятность: они заканчиваются. И когда деньги закончились, друзей меньше. Заметь, что очень часто в мире друзья вьются там, где много денег. Закончатся деньги, друзей не найдешь. Будешь звать, они глухонемыми сделаются. Так и случилось с блудным сыном. Он уходит, он уходит с дальней страны, пошел искать себе на хлеб. Голодный желудок устраивается к фермеру свиней пасти. И потом однажды он сидел, сидел, голодный, оборванный, весь а, запахом свиного в хлева пропитанный, и сказал, там Библия говорит интересно, пришел в себя, пришла мысль. Боже, что же я делаю, какая глупость. Там у отца моего наемники лучше живут, чем я сын, вот свиней пасу. А ему не давали даже свиную корма. И потом, вот это, после этого мысли, когда он пришел в себя уже, он говорит, встану, пойду к отцу моему. Слова, мысли, мысли покаяния пришли, и слова покаяния, встану. И потом дело, встал и пошел к отцу своему. И когда он шел к отцу своему, внутри стыд, горечь, боль, ведь практически деньги промотал, ведь практически выходил юноша, который был полон надежд и полон жизнерадостности, а возвращался, возвращался оборванец. И отец вышел навстречу ему, побежал, побежал и обнял его, и, и приводит его к себе, и дает перстень, лучшие одежды заколает э, тельца, и, и начинается праздник. И вот здесь, Люда, это э, отличная притча о возвращении.